Ти що тут закрутить? Самозарядний карабін Сіменова, образця 45-го году. 10 патронов зачепили протягом двох місяців нашою бригадою. На Луганщину та Лінащий. Це ПК. Лапикаут у нас є. Ось ми бачимо СВД. На озброєнні в Україні в нас її немає. Вона від російського производства. Також бачимо, ми є. СВД, що оскопне Є у нас АКМС один є, АКС. Це саме карабін радін Сінова. Також є заряд зарядський противотанковий, двоє ну, запалення. Против у нас на озброєнні теж немає, є Росії. Так же снова АТС. Чада на АТС. Да. Нашу нашему члену. Нашему самураю. был шат э, захваченный сепаратистом 19 числа дубой. Ну в общем. Это наш трофей, теперь он у нас, служит украинской армии. В общем, состояние нормальное, вот. ну, кое-что доделали, доработали, но ну, они не успели его как бы, ну, разобрать или что-то с ним сделать. Очень быстро убегали. Не успели они забрать, в общем, тоже наш оружие. На одном шмеле маркировка затерта. Здравствуйте! Значит, я вас э, приветствую на борту танка ТЖ-4Б, ТЖ который был э, взят после того, как бежали сепаратисты. Они значит, неумело бросили его на обочине, он скатился вниз, и с него спала гусеница, то есть они не могли его забрать. Наши, ремонтные, наши ремонтники забрали его, танкисты отремонтировали, и сейчас мы его используем по, по назначению. Танк, в принципе, довольно новый. Вот, у него где-то было 80 моточасов на счетчике. Вот, в хорошем техническом состоянии практически все системы работают хорошо, и он, он приносит э, пользу, и, как и нашей бригаде, потому что, вы видите, мы э, набили на него символику нашей бригады, то есть ВДВ, и также дали такой символический номер 095, как, как 95-я бригада. На, на каждой бронемашине имеется свой серийный номер и ребята, когда посмотрели по компьютеру, этот, вы знаете, что этот танк производится заводом Малышева, город Харьков то, по всей видимости корни этого танка уходят в Российскую Федерацию У нас появился пулемет НСВ, старый советский пулеметик 12 ,7 мм калибр вот он, как вы видите на БТРе мы его забрали пару дней у сепаратистов они использовали успешно по нас. Для того, чтобы мы, скажем так, получили неисправное состояние, открыли крышку ствольной коробки и туда пол ведра земли Пришлось нам его слегка почистить, есть его в божеский вид, скажем так. Через день мы его пристреляли, как видите, мы его успешно да, использовали. Три короба боеприпасов, досталось даже четыре. Вот. Плюс звенья, это порядка 250 патронов к нему. Оптический прицел штатный, он в исправном состоянии, он шестикратный со сменной кратностью, можно на три крата перевести. Вот. Ну, благодаря нашим скажем так свой РАУ, мы к нему еще дополучили уже свои боеприпасы. Теперь мы готовы ко всему. Добрый день. Этот БТР был. Отжаты в боях, когда мы брали и освобождали корматорска от сепаратистов и русских наемников. Этот батарей был брошен на поле. сепаратисты не успели его не повредить и ничего. Поэтому он в принципе в нормальном рабочем состоянии. Повреждение есть в трубе снизу, и вот здесь к пули калибра 762. Также в этом БТРе есть прицел Новый, один ПЗ-7. Сзади БТР есть надписи, где российские офицеры были, где был именно непосредственно русский, российский, русский офицерский экипаж, которые выполняли против нас боевые Стоять действия.